поздравляю тебя, Днем Матери. Спасибо тебе за все. Я тебя очень люблю. Спасибо. Спасибо большое. Очень приятно получить от сына подарок в такой день. Очень хорошая акция. Спасибо. Мама, поздравляю тебя с праздником, Днем Матери. Поздравляю всех мам с этим праздником. Это замечательный день, когда можно еще раз сказать своей маме, как сильно ты ее любишь. Мам, пожалуйста, праздника. Ну, матери всего самого лучшего. Вот, чтобы ты такая же была красивая, хорошая. Вот, спасибо тебе за то, что ты есть. Самое главное, здоровье тебе. Такой хороший праздник для всех матерей нашей страны. И я очень горжусь своим сыном. Поздравляем всех мам и желаем сыновьям нашим терпения, ответственности на работе. А мамам, как говорится, переживать, ждать и надеяться, что все-все будет благополучно. Ой, какая красота-то! Это в честь чего же? Мамулечка, в связи с наступающим днем матери, я хочу тебя... Буду я сейчас начну плакать. Я хочу тебя поздравить с наступающим праздником. Сказать тебе большое спасибо за все. И поздравить. Спасибо тебе большое, мои глаза. Меня очень порадовали. Я даже не ожидала, что это так может быть приятно. Правда. Это вообще хорошая традиция. День матери. Это замечательно. И вашу маму тоже с праздником. Ну, пусть это будет 26 числа, но все равно очень приятно. Спасибо большое. Спасибо большое. Спасибо. Мамочка, поздравляю тебя с Днем Матери. Оставайся такой же красивой и медленной. Спасибо, очень приятно.